жил на свете слоненок. Жил на свете слоненок. Это был очень хороший слоненок. Только вот беда, не знал он, чем ему заняться, кем быть. Так все сидел слоненок у окошка, сопел и думал. Однажды на улице пошел дождь. Сказал промокший лисенок, увидев в окошке слоненка. Ушастый какой! Да с такими ушами он вполне может быть зонтиком. Слоненок обрадовался и стал большим зонтиком. И лисята, зайчата, ежата все прятались под этим большими ушами от дождя. Но вот дождик закончился, и слоненок снова загрустил, потому что не знал, кем же ему быть все-таки. И снова он сел у окошка и стал думать. Мимо пробегал зайчик. «Ой, какой прекрасный длинный нос!» — сказал слоненок. «Вы вполне могли бы быть лейкой!» Добрый слоненок обрадовался и стал лейкой. Он поливал цветы, траву, деревья, и когда поливать больше было нечего, он очень опечалился. Ушло за закат солнца, зашли звезды, наступила ночь. Все ежата, все лисята, все зайчата легли спать. Только слоненок не спал, он все думал, кем же ему быть? И вдруг он увидел огонь. «Пожар!» — подумал слоненок. Он вспомнил, как совсем недавно был лейкой, побежал к реке, набрал побольше воды и сразу потушил три уголька и горящий печь. Звери проснули, увидели слоненка, поблагодарили его за то, что он потушил огонь, и сделали его лесным пожарником. Слоненок был очень горд, теперь он ходит в золотой каске и следит за тем, чтобы в лесу не было пожара. Иногда он разрешал зайчику или лисенку пускать в каске кораблики.